Я вітаю всіх, хто залишається на парламентському телеканалі Рада. Це програма власний погляд. В наступні хвилини ми говоримо із народним депутатом України Валерієм Барановим. Вітаю вас, пане Валерію. Добрий, день. пане Валерію. От та сесія вже завтра стартує. Сьогодні побачили засідання поводжувальної ради. Були різні настрої різних політиків. Опозиція сказала, що всі знімає питання з порядку денного. Бачили і законодавчі ініціативи президента Кабміну. А як налаштовані народні депутати? Чи вдасться от за два місяці до виборів конструктивно попрацювати парламенту? Чи будемо ці передвиборчі гасла, будемо знову бачити? Чи будуть сутички? Я як які ваші прогнози? Я думаю, що буде два основних направлення. Перше – та прежде всего, формування бюджету, який по бюджетному кодексу до 15 сентября правительство должно предоставити Верховний Савет? Я думаю, що числа 17 буде презентація. В всяком случае, в 20-х числах презентация бюджета в Верховном Совете. И после этого депутаты и наш комитет будут заниматься тем, чтобы дорабатывать этот бюджет. Ну а вторая линия параллельная ⁇ это будет политика, обостренная в связи с выборами предстоящими. Я понимаю, что оппозиция сегодня сняла свои 148 законопроектов, которые они предложили. Это их право, прекрасно они понимали и все остальные, что никто их рассматривать не будет, потому что это одни и те же законопроекты, которые направлены на, ну, на популизм дремучий. Знаете, я всегда рассматриваю так, вот если люди, которые были во власти, и они э, успешно решали проблемы, то сегодня можно прислушиваться к их э, мнению, к их профессиональным мыслям и учитывать их. Если же случилось так, что за предыдущее руководство ни одна проблема не была решена, и сегодня эти люди дают советы, как надо работать, и вытаскивают законопроекты, которые граничат с абсурдом. Но весь смысл законопроекта всем добавить все, ни слова не говоря о том, откуда взять. То есть любая оппозиция у нас в Украине, в чем беда? Когда становится властью, она становится разумной и прагматичной, потому что понимает, что для того, чтобы из холодильника взять, туда нужно сначала положить. Как только она становится оппозицией, она начинает рассказывать, что вот все плохие не хотят всем раздать. Задача и проблема сегодня украинской и власти в том числе заключается в том, чтобы заработать, чтобы создать систему механизмов, которые привлекали бы инвестиции и дали работать предприятиям, промышленности и бизнесу. Вот здесь у нас самая большая проблема. Вот если бы взять всех разумных из оппозиции, как бы она ни называлась, всех разумных и профессиональных из власти, объединиться вместе, это мечта такая у меня. И Интерес составить, да не только у меня и составить абсолютно понятный и разумный план действий он уже всем известен уже дальше некуда все уже его выполнили все постсоветские страны и одни мы занимаемся вот этой ерундой перед выборами кто больше обманет наших избирателей вот тогда бы мы могли поэтапно провести совершенно понятные реформы но к сожалению прогрессирует вот этот популизм дремучий посмотрите на рекламу политическую, которую мы смотрим, но она доходит до... Знаете, мне кажется, что некоторые политические силы, они считают просто народ быдлом. Вывешивают эти лозунги в надежде на то, что это быдло съест этот абсурд и эту глупость. Знаете, на кого-то и действует. Но здравомыслящие, нормальные жители нашего государства, они понимают, что не бывает такого, что пришли фокусники и всем раздали. Фокусники обычно обманывают. Это локость рук, или мошенничество. Поэтому я думаю, что наша парламентская эта неделя начнется с громких политических заявлений, с обвинений, бюджет будет раскритикован, будет желание. Бюджета пока не мы не знаю. Ну он же появится же, он будет нам представлен. Я понимаю, что его сегодня нет, его нет и в комитете. Мы посмотрим, какие основные основные тенденции там будут, какая будет динамика, какая будет показана динамика нашего роста ВВП. В прошлом году она была у нас положительная, плюс 4,5. Посмотрим, как сейчас будет. И правительство будет вынуждено показывать динамику в социальной политике. Ну что, например, в бюджете этого года у нас 10-15% по всем направлениям роста социальных выплат. Но для того, чтобы их и в следующем году сделать, нужно иметь динамику развития экономики. А вы помните, что в этом году президент выступил с инициативой на 34 миллиарда. Це просто колосальна сума, видаткова частина. Пане Валері. оскільки голова комітету з питань бюджету, ми пам'ятаємо заяви Микола Зарова, що видаткова частина може бути на рівні 500 мільярдів гривень, тобто десь в межах, хоч ну у нас зараз 380? 350, 370. 360. всього порядка 450 миллиардов, но вы понимаете, если добавить туда вот президентские вот эти, плюс посчитать 10 процентов или 5 хотя бы процентов увеличения по всем статьям, то это будет больше, чем динамика в экономике. она сегодня не такая хорошая, как была в прошлом году. Поэтому довольно непросто будет обойтись, хотя, видите, правительство обходится пока без денег Международного валютного фонда. Но миссия МВФ сейчас пробывает с да, Украины? Сегодня, сегодня идут переговоры на этот счет. Ну, МВФ требует э, действий, которые не всем понравятся, увеличение стоимости э, тарифов на коммунальные услуги. Правительство на это не идет, понимая сложность э, населения, которое находится. Не все в таком хорошем состоянии, можно сказать даже наоборот. Поэтому правительству очень нелегко не, не разбалансировать бюджет и выполнить свои обещания. Знаете, те деньги, которые я вижу сегодня, динамично поступают большими объемами, есть большие увеличения, например, таможни. Это происходит за счет наведения большого порядка в этой сфере, в которой всегда был большой такой, знаете, мутный водопад. Легализация контрабанды. Совершенно верно. И идут ну, просто колоссальные. А нам таможня дает под 40% в бюджет. И наведение там порядка дает огромные суммы. И это же связано и с НДС. Налоговая администрация сегодня очень жестко работает. С одной стороны, вызывает огромное недовольство у тех, кого жестоко проверяют. Но с другой стороны, мы все должны научиться платить налоги. И не скрывать их. Но Ви розумієте, що особливість українського бізнесу заключається в тому, що якщо ви виплатите вы всі необхідні платежі і налоги, ви становлюєтесь банкротом? До есть... речі, от тут показово є статистика, нещодавно з'явилася в засобах масової інформації, що 9 з 10 судів податкова виграє в суді, ну тобто позови виграє. А, чи є у підприємців можливість взагалі там відстояти своє право не платити податки? Чи є? А якщо есть порушення законодательства в этом контексте, я вы А еще 9 из 10. он ну, мы Да, мы понимаем, что у нас вообще по всем судам большинство обвинительные приговора. Это говорит о том, что... Это же не, не так. совсем правильно. Конечно, это абсолютно неправильно. Мы о судебной системе нашей много говорим, мы понимаем, что она далека сегодня от справедливости и от законности. Но, понимаете, у нас есть причины наших проблем. Вот нужно начинать искоренять причины. А причина, самая главная в нашей стране, это непроведенная до сегодняшнего дня административно-территориальная реформа. Это первая причина всех наших бед. Потому что существующая система управления государством, она порочна, она бюрократична, она коррупционна, и она не дает работать бизнесу, она не дает создать вам никакое предприятие серьезное, она вам не даст возможности отвести землю работать без взятки, потому что предпринимателю нужно заработать денег, скрыть доходы, обналичить и потом выплатить взятки, которые ну, уже стали системой. Они уже лет 10 у нас системы. И как мы не говорим о борьбе с коррупцией, мы же не видим пока результата. Вот последнее заседание, заседание Ради регионов, на которое выступал президент, и выступал Хорошковский и выступал Порошенко, они сказали, что главная беда сегодня в Украине это система контроля, правоохранительной деятельности, которая больше занимается рэкетом, вымогательством. Она не выполняет свои функции, ее нужно разрушить полностью. У нас есть пример Грузии, там, где порядок навели очень быстро. Но для этого нужны, представляете, какое мужество и какое будет сопротивление. Ну, президенту предстоит это делать. Я знаю, что он дал поручение министрам готовить изменения к законодательству, которое ликвидирует функции у правоохранительных органов. Они дублируют. У нас одно и то же Функции выполняет по 5, 6, по 8 структур, которые ищут себе работу, а скорее всего ищут, как заработать, у кого отнять. Это задание на 2 месяца и сессии? Вот, и сказал, э, ну, президент давал поручение, хорошо, кому подготовить. Мы посмотрим, как выполняется поручение президента. А если президент этого не сделает, у нас нет э, никаких шансов. Мы можем, знаете, в том году плюс 4,5, у нас рост был ВВП, это хорошо. Дай бог, чтобы в этом было 4,5. Но нам нужно... Так як в Азербайджані вони удвоїли бюджет, а потім утроїли свій вдвоєний бюджет, і тоді видні радикальні зміни. А для цього потрібно повністю поменять систему. Ця система не працює, як би ми не хотіли. Пане Валерію, ну, таке технічне питання, чи технічне рішення, яке мало б зробити Верховна Рада України, оскільки є не бажання в опозиціонерів сьогодні працювати активно чи конструктивно, оскільки знімають вони свої питання з порядку денного, чи є сенс в дня опозиції в середу. То, То люди собираются про что из Нет никакого А это <связано> абсолютно. Я еще я не хотел бы, чтобы я давал кому-то какие-то оценки, потому что оппозиции, я не считаю, что вот сегодня бьют. там э, в прошлом оппозиция была партия регионов и кто бы там ни был. Я говорю просто об украинской оппозиции. Украинская оппозиция не занимается конструктивом. Украинская оппозиция не предлагает ни одного разумного решения. Вот поверьте, к нам в бюджетный комитет поступает масса предложений по изменению бюджета. Все эти предложения касаются одного. Увеличить выплаты. Не было ни одного предложения, которое бы говорило, где взять на это деньги. еще бажано еще в своем выборческом округе. Ну, это само собой. Но в этом году у нас теперь будет э, Государственный фонд регионального развития, э, который будет распределяться на социально-экономическое развитие по представленным проектам, которые прошли экспертизу. Mm -hmm. Поэтому у нас наступает э, бюджет в этом плане справедливости, когда кто работает, кто готовит проекты. Тот получает деньги. Кто ничего не делает, не получает ничего. Поверьте мне, я в своем регионе работаю, занимаюсь уже освоением денег государственных. Большинство руководителей органов местного самоуправления не хотят. Не хотят учиться. Не хотят заниматься законопроектами. И приходится это делать из-под палки. И мы это делаем. Мы сейчас учим наших руководителей умению писать инвестиционные проекты, готовить бизнес-планы под которые можно привлекать ресурсы, не только бюджетные. То есть нам, знаете, вот одна административная реформа, о которой я говорил, она неотрывна без новой реформы кадровой. Потому что партийный признак при кадровых назначениях, он порочен, он оказал свою бесперспективность. Мы видели уже, что было, кого назначали. Кум, сват, брат, баянист, поэт, писатель, главы администрации, либо надежный товарищ из нашей партии Чейки, который ни дня не работал и ничем этим не занимался. Это полный абсурд. И сегодня, если мы не будем собирать назад кадры, которые когда-то всему учились, и их увы, выгнали, потому что, видите ли, они думали по-другому, а не так, как какая-то партия, то у нас нет будущего. Знаете, даже самые мудрые мысли вождя любого кто-то должен реализовывать в жизнь. А если там сидят люди, которые никогда этим не занимались, то любые гениальные мысли, планы и проекты они будут не реализованы как минимум. Зрозуміло. Пане Валерію, ми щодня отримуємо запитання від глядачів за номером телефона в Києві 255 98 з понеділка по п'ятницю, з 10 до 11 години. І до речі, одне із запитань прозвучало до вас. Давайте його послухаємо. Добрий день. Мене звуть Антон, я із Києва. І у мене запитання є до Валерія Баранова. Чи не засмучує його те, що його колеги перейшли до партії регіонів? а его не включили до ну, этих списков. Да, чи сможет его фракция, как такая, существовать до выборов? Знаете, у нас... Да, у нас не было движения включения в партию регионов. Я всегда считал себя полумажоритарным депутатом. Почему полу? Потому что я всегда на всех сессиях Верховного Совета выступал против закона. О партийной системе, более того, я считаю, партийная система – это главная беда нашего общества. Я предлагал проводить только мажоритарные выборы местных органов власти и 100% мажоритарный Верховный Совет. Ну, спасибо, хотя бы согласились наполовину. Поэтому я не стремился ни в какую партию, кроме той, в которой я нахожусь. И я знаю, что я в своем мажоритарном округе старался что-то сделать, и люди это оценивают. И я уверен, что они изберут меня второй раз. Але вам еще два месяца працювати в складе фракции. Ну, я партии. же не могу за два месяца измениться и стать таким, которым меня не привыкли видеть, мои избиратели. Я 10 лет был мэром, меня трижды избирали. Мэром, поэтому я слишком известен со своими плюсами и минусами. Партия, э, фракция как такая, она будет иснуваться? А, ну, конечно, фракция существует. А то, что мои коллеги перешли в партийный список партии регионов, ну, им предложили, они перешли. Наверное, какие-то у них были для этого основания. Наверное, вони могли б пойти по мажоритарным округам, але ну, может быть, там какие-то у них були проблеми. Я думаю, ви у них спросите, і вони об'ясняють. Я по своєму бердянському округу буду балотуватися і зараз займаюся виборами і сподіваюся, що бердянці мене підлякують, як і всі предыдущие чотири рази. На завершення у нас залишається буквально хвилина, але, пане Валерій, вас безумовно не можу не запитати. От ви спілкуєтесь російською мовою, можливо, вона рідна для вас. А є багато людей, які не поділяють то рішення парламенту, яке є робоча група, зараз обговорюють детально, що можливо в якийсь спосіб змінити закон. А є така перспектива, чи ні, якщо я думаю, ніхто його міняти не буде. Я розумію, що ті, хто не хотів прийняти цього закону, говорять о тому, що цей закон унічжає государство, унічвають українську мову. І, як правило, всі, хто об этом говорить, демократами. борющимися за европейские выборы, за свободу. Я хотел бы напомнить всем этим товарищам о том, что, Дуже коротко нагады. о том, что вся Европа и весь цивилизованный мир имеет по две, три, а то и четыре языка общегосударственных. И в этом нет никакой проблемы. От этого не развалилась ни Канада, ни Америка, ни Швейцария, ни Швеция. Это нормальный европейский цивилизованный выбор. Поэтому если в стране 65% населения, говорить на русском языке, а в моем Азовском крае живут одни переселенцы, поляки, болгары, немцы, евреи, русские и немножко украинцы, то нужно уважать позицию мнения людей и их право Сразу. жить и работать так, как они хотят. Это европейский выбор. Это свобода демократии. Навязывать свою точку зрения и мнения другим насильно это не демократия. Сразу, дякую вам, пане Валерию, поделился своими думками и прогнозами на наступную сессию. Я нагадаю, что это была Думка Валерія Баранова, народного депутата України, залишайтеся на парламентському телеканалі Рада, адже ми робимо політику зрозумілою.